Добрый день, друзья! Давайте сегодня сделаем бумажную скульптуру в виде взлетающей птицы. Такой вот птица с крыльями. Она может быть украшением на столе. Вот такая вот летящая, парящая птица над облаками. Для этого мы должны взять лист бумаги А4 и сложить его пополам. Вот так. Вот. Мы рисуем. Центр у нас слева, допустим. Я толстым фломастером сделаю, вы сделаете более тонко карандашом. Мы рисуем голову, крылья. На крыльях мы рисуем перышки достаточно мелко, потому что внизу у нас будут облака. Вот облака должны быть крупные. Вот мы делаем это такое крыло. Потом вниз у нас уходят облака. И вот очень важно вот это вот соединение. Я его даже выделю красным, потому что наша птица будет держаться вот только на вот этом кусочке. Его ни в коем случае нельзя отрезать. Оно должно быть под наклоном к вертикальной линии сделано. И это у нас линия сгиба. Внизу пойдет хвост. Он может быть тоже с перьями. И, собственно, наша птица готова. После этого ее надо вырезать. Мы вырезаем облака. Я тороплюсь, вы это сделаете более аккуратно. Важно понять, как она должна быть согнута. И вот мы вырезаем крылья. И у нас линия сгиба есть между облаками и птицей. Вторая линия сгиба это находится вот здесь, где у нас шея. Вот так. Мы делаем хвост. Хвост должен быть достаточно большой, чтобы у нас у птицы было равновесие. После этого мы по линии сгиба загибаем птицу. Вот она у нас так. Где-то угол 45 градусов относительно вертикальной линии листа. И шею, чтобы она смотрела вверх, и надо сделать угол более острый. После этого мы, так же как и в предыдущих открытках, саму птицу как бы убираем внутрь между листами. Вот она у нас получает линию сгиба. Вот так. Вот у нас наша птица готова к взлету. Вот такая вот скульптура у нас уже получилась. Еще раз, значит, мы здесь сгибаем и здесь. После этого мы ее выгибаем в другую сторону. И вот наша птица уже летит. Лучше эту работу сделать из более плотной бумаги. Всего доброго и успехов!